Друзья, показ дома мы вам предложим с тыльной стороны. Здесь у нас терраса длиной 9 метров, шириной 4 метра, с выходом через панорамное окно и из кухни-гостиной. Но внутренний показ я предоставлю нашему дизайнеру. Кухня – это центр вселенной дома. Это проект с расширенной гостиной зоной, поэтому здесь зашло все, что необходимо самой привередливой хозяйке. Это улучшенная отделка. Я во всех проектах использую холодильник встраиваемый. Мне нравится, что ты закрываешь фасадом, который относится уже к декору кухни. Здесь в основном большая система хранения посуды, бокалов, стаканов, обязательно встраиваемая вытяжка, электрическая печь, посудомоечная машина, газовый котел, который будет встраиваться в эту нишу. Его также не будет видно как холодильник, что самое главное пространство дома. Центр внимания, когда собирается вся семья, компания, дети. Кухня-гостиная очень свободная, просторная, освещенная двумя панорамными окнами. С этой части мы можем выйти на террасу, а здесь мы просто будем любоваться аллеей и зеленью.